утро. Доброе утро. Мама! Рюкзак потерян. Придется его выкинуть, потому что он с пауком. Перевал Телеты стоит идти только ради того, чтобы заночевать у истоков Телеты Западной. Долина эта удивительно красива. Не зря многие группы начинают свой маршрут именно отсюда. Внизу расположился палаточный лагерь. В июне туристов было немного, и мы без труда нашли укромное место с потрясающим видом. Покидаем нашу чудесную стояночку в лагере около речки Телеты под перевалом Телеты и выдвигаемся потихонечку на перевал. Народ тоже просыпается, собирается. Мы, похоже, пока что первые выходим, но, возможно, нас еще догонят. Лагерь остался внизу, а мы поднимаемся на перевал. Я всегда с интересом смотрела на соло-туристов. Что ими движет? Отсутствие компании или все же желание побыть одному? Ведь это большая смелость взять ответственность за себя и свою жизнь на 100%. В этот день я шла и думала, что наш с Максом дуэт сочетает в себе всю романтику соло-походов. Никто не мешает нам погрузиться в себя и без суеты обдумать свою жизнь, сделать переоценку ценностей и целей. Пройти настоящий информационный детокс, никаких новостей, соцсетей и пустой болтовни. И в то же время наш дуэт нивелирует все минусы соло-походов. Мы не даем друг другу скучать, имеем возможность разделить с близким человеком восторг от окружающей красоты или поддержать в трудную минуту. Конечно, мы часто путешествуем с детьми или компанией, но наши парные походы – это то, что ценим больше всего. Впрочем, у перевала Телеты наше одиночество закончилось, но об этом чуточку позже. Нас сейчас там у речки задержала семейка сусликов. Такие они забавные. Пищат, в травке кувыркаются. Прошли половину подъема на перевал. Нас потихонечку догоняют другие группы. Такие вот красивые виды. Сидим, любуемся. Перевал Телеты – один из самых удобных и популярных вариантов перехода из долины реки Джитиагус в долину реки Каракол. На всем протяжении пути тропа хорошо читается. Несмотря на затяжной подъем, перевал несложный. Да, здесь очень осыпные склоны вокруг. Нас пока никто не догнал. И как-то нам надо сейчас вперед всех пройти, да, чтобы на нас никто камни не спускал. Потому что здесь тоже такой осыпной. Кстати, каски не будем одевать? Ну, там нормально, так плоско.
У нас 5 минут привал перед финальным взлетом. Осталось 700 метров до перевала и последний подъем. В начале июля в верхней части перевала на тропе было большое количество снега, как с восточной, так и с западной стороны. Вскоре нам стали попадаться встречные туристы. Hey. See you, enjoy. Hi. Hello. I like your solar panel. Это еще не перевал. Ура! Давай скорее одеваться. На перевале Телеты сняли записку. Ну не сняли, а прочитали. Записку поставить надо. Ну да, оставим. 17 сентября 22 года в 12:42 зашли на перевал Телеты. Погода солнечная. А какая группа, да? Скатали снеговика. Группа инструкторов клуба приключений. Начали спуск с перевала. Склон каменистый. Тропа есть. Погода немножко портится. Небо затягивает. Поэтому надо поторапливаться нам. В соседнем ущелье, откуда мы пришли, уже совсем черное небо. В нашей стороне, куда мы идем, пока нормально. Нам сейчас предстоит большой сброс высоты, больше 1000 метров. И расстояние порядка 8 километров. На спуске снова предстоит пересечь несколько снежников. Тут предыдущая группа на попе скатилась. Но мы что-то не рискуем. Не все, только двое. В итоге мы тоже решили идти по снежнику. Посмотрели, здесь не проваливаются. На спуске с перевала мы встретили ребят из Чехии, с которыми познакомились 3 дня назад. Собственно, с ними мы и шли до самого вечера. Если смотрите этот фильм, большой привет вам.
Ну, мы хотим через панорамный там и попробовать, если этих 30 лет чего-то. ВЛКС. Нет, а там тоже дойти до перевала, до подножия. Там обычно все бросают рюкзаки и Да, бегом я так туда-обратно. запланировал. А потом на панорамный. Под панорамным есть стоянки вроде как. Ну, там берег плоский, и там можно вставать. палатки. А там сложно или нормально? Там на 30 лет пик. Ну, там... Не Нормально. знаю. Не Нет, были? ну нет, Я ходят так обычно пробовал без читать, фотоаппарата. но не видел ничего написано, чтобы там что-то сложное было. Сложно Кто-то там нет. говорит, нужны веревки, кто-то говорит, можно так. Я тоже не знаю. Будем. Какая Будем- погода будет? Будем смотреть. Если Да. будем бояться, пусть там мы будем возвращаться. Арчитор вы шли, там сам перевал со снегом был? С нашей стороны нет. Когда мы поднимались вверх, а когда мы спускались, там было, ну, как здесь, похоже. Там снега, ну, не сложно. Только под этим перевалом там, ну, не сложно там, ну, чуть там было надо по скалах так пройти. Ну, чуть-чуть. За час с небольшим спустились уже в долинку. Идем вместе с группой из чехов. Так как-то веселее получается, бодрее идти. У них руководитель очень хорошо по-русски говорит. Идем с ним болтаем. Рассказывают, где они были, мы рассказываем, где мы были. Интересно. Сейчас небольшой привал. Можно было бы, конечно, пообедать, но что-то погода непонятно. Пока вот над нами солнце, а впереди все затянуто. Переходить. Долина реки Телеты Восточная не менее красива, чем Западная. В одном из самых широких мест на разливе реки мы перебродили речку на другой берег. Продолжаем спуск с перевала. Погода стремительно портится. Какой-то налетел ветер. Поднялся сильный ветер, лошади нервничали и громко ржали. В воздухе пахло приближающейся грозой. Мы спешили как могли. Вскоре небо прорвало, и оставшуюся часть пути мы шли под проливным дождем. Из-за непогоды мы не захотели идти в большой лагерь «Каракол» и остановились, не доходя 2 километра, в лагере Аксай Тревел. Ну, сейчас уже без 15:05. Пришли мы в альплагерь. Застал нас в пути дождь, и решили мы дальше не идти. Поставили здесь палаточку. Вот, на территории есть столовая, кухня, вода, баня. И мы решили записаться в баню. Погреться немножко, так сказать, а то сейчас под дождем подзамерзли. Обедаем в столовой альплагеря. Тут у них висят карты на стене. У нас сегодня походная баня. Вот такой вот здесь антураж. В предбанничке такая вот лавочка, табуреточка. Это, видимо, вентиляционное отверстие. В общем, не люкс, но после 9 дней похода отлично просто. И здесь вот тазики, водичка горячая, водичка холодная, ковшечки. Прекрасно, просто. Супер люкс. Целый час были в бане, отлично, накупались, напарились, погрелись, намылись. Фу, чувствуешь себя снова белым человеком. Хотите, покажу вам, что внутри палатки? Мне самой интересно.
Ага, а здесь ничего нету. Просто палатка. Ну, облом. Вечереет. Очень красивое место, конечно, выбрали для лагеря. Наш первый костер за поход. Решили посидеть у костра после баньки, попить чаек. Костер сразу такой уют создает. Люблю вот всю эту походную романтику. Разговоры у костра, песни.